На свадьбе на моей. Лиля, второй. 20 человек. Да? Спроси, сколько сейчас. Черебим, черебим, бам, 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 черебим. А у нас черебом. Тоже пошло много. Черебили-били-били. Я приглашала 60-70, а сейчас. Черебили-били-били-били-били. Мужу было, у мамы было 30 человек. Смотри, какая красавица. Какая была родня большая. Черебим, черебам, черебим, бам, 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 черебим, черебам, бим, бам, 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 черебили, били, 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 били. Боря, у нас есть бульон, девочка, может быть, у нас есть вкусный бульон куриный. Чашечку бульона, видишь? Чашечку бульона, Боря, надо погреть. Сейчас, сейчас. Есть фильм такой, есть фильм такой. Черебим. Черембам. Черембим, бим, бим, бам, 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 бам. Черебим. Черембам. Черебим, бим, бим, бам, бам. Черебим. Бим-бом. Да, фильм. Классика. Я считаю, что это классика. Очень красиво. А Долинский будет выступать. А здесь играет Долинский, артист. Я знаю, это помню. Да, да, да. Он говорит, он выходит и говорит, я плачу не от горя, а плачу от чувств. От чувств. Такое вообще. Это тоже. Девочка в каких станишках. Да, да, вообще. Смотри, как тогда носили. Да. Виздышки. А где мой телефон? Я хочу показать. Река Канкан. Я же танцевала Канкан, похоже, так и что. Я покажу цветную фотографию. Я покажу цветную, у меня есть. Покажи. Я записываю. Душа поет. От таких песен душа поет. Сегодня 9 июля 2023 года. Вы перенеслись в Одессу 1919 года. Белла тоже так танцевала в молодости. Сейчас еще как танцует. А браслетик блестит. Он красивенький. Дай посмотрю. Такой приятный. Ой-ой-ой-ой-ой. Мне нравится его цвет такой. Это он бриллиантовый, такой, да? Такой нежно-нежно-розовый. Около бриллианта лежал. Может, это эти хрусталики? Сваровские. Может, это хрусталики? Вот на день рождения. Представляете, Зои? Сестра Берри к нам приехали. И Белла. И Мишка, и Пончик. И Белла их всех привезла. Кто это, Саша? Красавец. Да что ты? Любимый град. Лай-лай-лай. Он столько музыки написал. Земля была пухом. Зозанны шумы, зозанны шумы занлии. Не смотри. С
сегодня надо другое, Зоя. Представь, я тебе поставлю песню, которую сегодня Зоя по утрам поет. Я тебе поставлю. Будете плясать вместе, Зоя. Где я кан-кан танцевала? Покажи. Я покажу. Я же тоже танцевала кан-кан. Покажу, покажу. Окей, а как вы поехали тут, где это вот, где играли? Где играли, как посмотри, вы танцевали? Посмотри, этот момент, посмотри. Красавица. А, вот эта сцена. Пролет, ту ли девчонку в жены берет. Налюбиться, не ошибиться. Тумбала, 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 лайка. Тумбала, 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 лайка. Тумбала, лайка. Шпилбала, лайка. Тумбала, лайка. В этих штанишках я такой... У Зои? Они у Зои брали на прокат эти штанишки. Сын Арона Лернера. Девчонка, скажи мне ответ, кто может... А я ночь не спал. Продолжал про эту душераздирающую неприятность. Маски просто такого нет, но вы понимаете, что плакать, это плакать без слез, знаете, что может? Извините. Они не говорят тебе. Балалайка, шпилалайка. А девочки худенькие. Буха, тетен трак, трак, тен трак, а вон сенет. Вемен сенемен, и не спасемен. Вемен сенемен, и не спасемен. Девчонка, ответь, кто может навечно гореть? Кто может, кто может плакать, плакать без слез? На тумбала, тумбала, лайка, тумбал, хлопай, тумбала, лайка, хлопай, хлопай. Тумбала, положи, лайка, телефон свой. Тумбала, лайка. Видишь, это ты мне ответь, девчонка, ты мне ответь, что может вечно, вечно гореть. Что может плакать, что может расти. Без дождя и без слез, что может плакать, плакать без слез. Переживай, переживай, страдай. Украинец. Изя. Изя. Или он был... Слушай. Изя. Мишка Япончик? Да, был еврейский. Еврей, конечно. Мама и папа бедные люди. Сейчас будет этот... Ну и что вы скажете за это дело? Что вы скажете за эту девочку? Я с тобой. За это дело. Ты что, молчишь? Мне тогда... Мне фильм вообще бесподобный. Сейчас Долинский выйдет. Тебя это с перлами изменило тебе лицо. Кстати... Красивее все. Ну, конечно. У меня есть что-то впереди. Они крупные. Ну, как знаешь. И зеленый цвет. Только после не проси. После совсем другой разговор. Девочки, сколько подарков тебе. Их не переносить. Переносит. Оружие достаточно. Я могу. Я не знаю, сколько у меня есть зарядов. Я не на диване. Сейчас вообще вот так. А? Второй Марик, наш пацанчик с Молдаванки. В общем, все свои. Пацанчик с Молдаванки. Этот пацанчик с Молдаванки свои. Он говорит, все свои. Да.
уже темнеет, надо уже ехать домой. Сейчас только солнце сейчас выйдет. Да. Да? Сейчас по чашке бульона выйдет. Да. И ты поедешь домой. Эллочка. Ригли, Элла, Элечка. Элечка. А у меня это названо как мама Сонечка. Внучка моя, Сонечка. Мама. Я ей говорю, мама Шейны. Да. Знаешь, как я вот тебя такие называю? Пироги. Мама Шейны. До встречи. Бай-бай.